С конца лета с этой территории вывезено около 400 тысяч кубов мусора, в том числе раздроблены и подземные фундаменты. Котлован усыпан и утрамбован. В следующем году начнется полноценная стройка будущей ТЭС. Об этом главе Чечни во время его инспекции на объект доложили специалисты. Возможности будущей теплоэлектростанции действительно впечатляют. Расположенная на 20 гектарах земли, она обеспечит республику надежным электроснабжением, а столицу еще и теплом. Строительство планируется завершить в 2017 году. С той стороны, которая напротив нас, будет устроен дополнительный железнодорожный въезд. Сейчас идет согласование с Ростовом на примыкание. Вот. Все необходимые согласования с Ростехнадзором, с Минприродресурсы ведутся заранее, чтобы потом не возникло. Что это даст нам, Генеральевич, обеспеченность республикой 100%, потребность там 400 мегаватт, 350-400 мегаватт и 100% обеспеченность, хотя мы сегодня живем за счет перетоков, а то весь на Северо-Кавказский регион цикличностью по сезону и основной энергии на Северном Кавказе это гидроэнергия. Когда спад воды, это дефицит энергии, приходилось с Азербайджана там, до Геннера перекидывать его. Сбалансированность электроэнергии будет. В тарифе есть заложены потери. Вот мы на определенные скидки в оптовом покупательстве, скидка республиканский потребительский. И кроме того, естественно, около 400 рабочих мест, налоговые платежи будут. И тепло. С городом плотно работаем. Вот если сегодня у них объем тепла стоит там 1400 рублей, вот по нашим расчетам специалистов, где-то за 400 рублей мы сможем поставить тепло. Но для этого, естественно, у нас идет согласование, новое согласование схемы теплоснабжения города. Мы уже городу об этом сказали. Кроме этого, естественно, придется строить дополнительные до пунктов Инзел-Котельничи. Они как пункты передачи, если как котельные уйдут, это и теплотрасс в городу. А так это как раз злоба дня начальника штаба, по оплата. Вот те выпадающие доходы, которые нам никак не дают с Минфина России, вот за счет вот этого ТЭЦа в определенных процентов 70 решит. Вот в плане тепла, горячей воды, может, его просто решит. Следующий пункт визита Рамзана Кадырова – Грозненское море. Здесь также работы идут полным ходом. Одни цифры говорят за себя. 7,5 миллиона кубов вывезено ила, а 100 тысяч тонн гравия завезено, чтобы выровнять дно. Гордостью не только Чечни, но и всего Северного Кавказа станет музыкальный фонтан, рассказывает Мухаммад Амин Ахмадов. أخي حل هالشيء بوبش أكثر ريجولير شجوا بيع قنداع يعني تأخينا صوت يعوج أصلا يبرون فيها ولك شو 320 метров длина ее 44 на ее основной струя 68 максимальная 100 метров высота струя ее. А это уже каркас будущего ресторана. Рассчитанный на 1800 мест, он обеспечит постоянной работой более 30 человек. Здесь же расположится и амфитеатр, который сможет принять до 400 человек. Пятизвездочный отель тоже даст региону до 200 рабочих мест. По словам начальника штаба, экономический кризис никак не повлиял на ход большой стройки. Практически готов летний и зимний аквапарки. Место, где не только можно будет отдохнуть, но и поправить здоровье. Массажные центры, бассейны, детские горки. Это не весь перечень услуг, которые будут представлены здесь. Первое – аквапаркологию, тут полностью лекции, аттракционы, Юг России, Занайотские парк, маршруты, спускающиеся аква-маршрут, детский отдельно. На 2 пляжа уже завезен песок, как местный, так и специальный морской. Уже с этого сезона желающие могут позагорать и поплавать, не выезжая из родной республики. Недалеко от пляжа разместилась долина роз, которая по своей форме напоминает восьмиугольную звезду. Посажены еловые и березовые рощи, более 400 тысяч деревьев. Еще 10 тысяч предстоит посадить, в том числе и элитные сорта ясеня, липы, ореха. Помощь в посадке саженца оказал и Рамзан Кадыров со своими соратниками.
Рамзан Кадыров обошел всю территорию стройки, даже там, где на первый взгляд пройти было невозможно. Ни один объект не остался без внимания. И вот это очистительное сооружение, через которое вода, уже прошедшая фильтрацию, будет поступать в водохранилище. Качеством и темпами глава региона остался доволен, отметив, что руководитель оперштаба Мохаммад Амин Ахмадов поработал на совесть. Ясмина Гацаева, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.